Запросов, которые очень часто там пишут там, органы Б, особенно прокуратуры, там, дайте нам такие-то данные, дайте такие-то. Во-первых, к указанному нам запросу согласно закону о милиции предъявляются соответствующие требования. А именно, там обязательно должны быть исходящие номера, в связи с чем просятся указанные документы. Кроме этого, согласно норме уголовно-процессуального кодекса, обязательным документом, который реквизитом в данном документе, является номер производства уголовного, которое содержится в материалах ну, по старому уголовному отделу. Сейчас это все переведено в рамки производства. То есть, если там написано, что дайте нам какие-то документы согласно закона Украины о милиции, в принципе, есть основания для того, чтобы даже эти документы не выдавать. И в данном случае вы не являетесь, как там рассказывают, коррупционерами, теми, кто не выдает документов. Как правило, очень часто сотрудники милиции пишут, если вы нам не выдадите эти документы, то вас привлекут там, как коррупционеров злостных. Я вам скажу сразу, вы каждый документ анализируете, тот, который вам дают. Кроме этого, очень часто у нас почему-то органы контролирующие забывают, что есть понятие компетенциальной информации. То есть часть информации вы имеете право вообще выдавать только лишь по решению суда, вот именно как я вам рассказывал по постановлению. Также что касается произведения проверок, ну допустим, если у вас будет проводиться проверка финансовой налоговой. Uh, у вас все документы, вот, если у вас проверяющий говорит, так, несите мне вот эти документы, несите мне все документы там, за 10 лет от КСЕРТИ, uh, требуйте всегда письменный запрос. Проверяющий в рамках проверки всегда обязан написать вам запрос, uh, что просим предоставить какие-то документы. И, соответственно, согласно этого запроса вы предоставляете эти документы. Просто очень часто сталкиваемся с случаями, когда... Последний день, допустим, пятница, последний день проверки, 6 часов вечера вам говорят, так, нам нужны документы за 10 лет, серьте все выходные, чтобы вы нам их в пятницу выдали. Нет, требуйте в таком случае официальное письмо, официально его регистрируйте с временем, с находящей, как положено. И тогда очень часто проверяющие отказываются эти документы даже брать, потому что ну, бывали такие случаи, типа макулатуры собирают, то есть соответствующие учреждения серят их за свой счет почему-то, хотя в законе предусмотрено, что не за свой счет, а за счет контролирующего органа вообще серятся эти все документы. Что касается проверок, допустим, по защите прав потребителей, такие проверки тоже проводятся по обязательному согласованию с органами потребнадзора не области даже, а Украины. Кроме этого, Обязательное уведомление соответствующего учреждения за 10 дней. Также есть требования определенные к защите прав потребителя там предусмотренные. Согласно только них имеют право все предъявлять. А также, если вы сталкиваетесь с ситуацией, допустим, проверяющие органы составляют на вас протокол. Вы с этим протоколом не согласны. Вам говорят, вы там напишите просто, что ознакомлены. Никогда так не делайте. Всегда в протоколе пишите. Не согласна с первым, вторым, третьим, четвертым, пятым, шестым. И можете писать столько, сколько считаете нужным в нарушении. Кроме этого, обязательно, когда будете подписывать этот протокол, фиксируйте, когда вы его подписали, узнавайте, будет ли он направлен в суд. Если он будет направлен в суд, не ждите, что сюда вам придет повестка, и вас долго будут ждать в суде, пока вы придете. И, как часто у нас говорят, там дело без вас не рассмотрят. Дело рассмотрят без вас. Это очень частая практика. Кроме этого, если составили протокол, не поленитесь, через неделю подойдите в Чувойский суд, назовите свою фамилию, имя, отчество и скажите, мне сказали в отношении меня, админ материала будут рассматриваться в суде. Вам скажут, кто у вас судья, на когда заседание подойдите узнать. Очень часто, и в связи с перебоями в почте, у нас не доходят повестки. Если вы приходите в судебное заседание, вы имеете возможность всегда защититься. Кроме этого, вот прошу обратить внимание, очень часто людей штрафуют протокол, составленный допустим 1 июня, а штрафуют в сентябре, в октябре, в ноябре. Okay. Есть срок установленный три месяца. То есть если вы в суде даже оказываетесь и знаете, что вы виноваты, вас оштрафовать а можно только лишь в течение трех месяцев с момента составления протокола в основном в случае вы в суде имеете право сказать что извините уже срок давности притягивания прошел поэтому я прошу чтобы вы также это ушли и не штрафовали. Кроме этого бывают случаи когда составляются админ протоколы допустим мелкое нарушение по мелким нарушениям есть право у суда применить человек вообще замечательный то есть то, за что вы штраф даже платить не будет, а является э, очень хорошими, э, ну, скажем так, обстоятельствами, то если вы первый раз привлекаетесь к админ ответственности, в таком случае вы имеете право сказать, что вы извините, я первый раз привлекаюсь к админ ответственности, поэтому прошу применить ко мне замечания штрафами, всякими не наказывать. Вот. Также при вынесении указанного постановления в суде, даже если вынесли не в вашу пользу, в течение 10 дней вы имеете право подать апелляцию на указанное решение суда. Всегда старайтесь, если вам постановление не в вашу пользу, допустим, вынесено, и вы с ним не согласны, старайтесь его получить до 10 дней. Очень часто людям говорят, да, придете, получите там через 10-12 дней. Через 10-12 дней оно вступит в законную силу, вы его уже не обжалуете. Что касается по незаконности проверок, или пришли, допустим, вам показали удостоверение сотрудников милиции. Я вам скажу, даже я уже на своей практике сталкивался несколько раз, когда изымали документы люди, которые вообще к сотрудникам милиции отношения не имеют. У нас же как, человек открыл удостоверение, сразу закрыл, глянули только на обложку, там написано «милиция». Все, значит, это милиционер, все нормально свечения вам передавать в руки не должны, однако вы имеете право переписать с него все данные. Перепишите, кем является данный сотрудник милиции, его должность обязательно, удостоверение. Иначе очень часто некоторые документы вы будете длительный срок потом искать, кому вы их выдали. Поэтому постарайтесь дальше по, допустим, тем проверкам, которые у вас проводят. Какая бы проверка ни была, как бы там страшно ни было, вот сюда приходят органы пожарного надзора. Возьмите соответствующий закон, почитайте, что они имеют право проверять. Приходят органы финансовой инспекции, соответственно, посмотрите, что они могут проверять. И часто контролирующие органы выходят вообще за границы своих полномочий, проверяют то, что вообще к ним отношения никакого не имеет.